этом курсе я попытаюсь объяснить вам, как работает Docker. Также я рассмотрю все необходимые команды и аспекты для работы с Docker. И, конечно же, вам нужно будет повторить все то же самое, что я показываю в своих видео. Для этого вам необходимо иметь у себя на компьютере ту же самую среду. Для того, чтобы повторить все то же самое, вам необходимо будет использовать файловый редактор. Никакой привязки к файловым редакторам нет. Вы можете использовать, собственно, тот файловый редактор, который вам удобнее. Единственное, я бы все-таки рекомендовал вам поставить дополнение, расширение для работы с YAML файлами и, если есть, конечно же, для докера. Сейчас для работы с самим докером необходимо поставить сам докер. Процесс установки будет зависеть от вашей операционной системы, и как обычно у нас три выбора. Это Linux-based операционные системы, это у нас Windows и macOS. Скажу вам сразу, что в этом курсе я буду использовать докер именно на Linux, то есть я буду использовать CentOS. Рассматривать установку на macOS я не буду, потому как у меня, собственно, и нет устройства с macOS. И в зависимости от операционной системы у вас есть два выбора. Это поставить Docker Desktop, либо же Docker Engine. Я рекомендую вам использовать Docker Engine именно на Linux. Ну и давайте, собственно, рассмотрим, в чем разница Docker Desktop против Docker Engine. И первое, на что стоит обратить внимание, это операционная система, на которой вы работаете, на которую вы хотите поставить Docker. Если вы используете Windows, либо же macOS, то у вас выбор всего один. Это Docker Desktop. Если же вы используете Linux без графики, то у вас тоже выбор один. Это Docker Engine. И это правильный выбор. Если же вы используете Linux с графикой, то у вас два выбора. Это либо Docker Engine, либо Docker Desktop. Теперь давайте рассмотрим, какие компоненты включают в себя Docker Desktop и Docker Engine. Docker Desktop включает, собственно, сам Docker Engine, но который запускается внутри виртуальной машины. Это очень важно. Также он содержит графику для управления, собственно, контейнерами и всем остальным. Также есть поддержка Kubernetes, то есть при использовании Docker Desktop вы легко можете развернуть свой Kubernetes. Но это не для продакшена. И также куча дополнительных инструментов, которые вы можете подключить и использовать в Docker Desktop. Но их рассматривать мы, конечно же, не будем, потому что это тема отдельно. Теперь, что включает в себя Docker Engine? Это демон Docker-D, CLI Docker и контейнер D, run-C. И тут, соответственно, минимум зависимость. Теперь самый большой недостаток Docker Desktop. Дело в том, что используется, как я уже сказал, виртуальная машина. Так как Docker нужно все-таки Linux устройство для того, чтобы работать. На Windows используется виртуальная машина с Linux, и уже внутри нее происходит вся магия. Для этого необходимо использовать либо Hyper-V, либо VSL 2. Я рекомендую использовать VSL 2. Если у вас Windows 10, либо же Windows 11, ничего делать не нужно, VSL 2 там стоит по умолчанию. И поэтому я рекомендую вам использовать либо Windows 10, либо Windows 11. Если вы используете Docker Engine, тут нативная работа на ядре Linux. То есть все проще и виртуалки имеют прямой доступ. Теперь поговорим про лицензирование. Docker Engine бесплатен полностью и у него открытый исходный код. Docker Desktop бесплатен либо для личного использования, либо для обучения. Если же у вас крупный бизнес, 200 плюс сотрудников, либо же доход огромный, то придется покупать Enterprise версию и платить за нее деньги. Но все эти ограничения, они чисто юридические. И все мы знаем, что не во всех странах это проверяется, и, скорее всего, даже если у вас 200 плюс сотрудников, то использование бесплатного Docker Desktop вам ничем не грозит. Ну и на что еще можно обратить внимание при выборе. Главный минус Docker Desktop — это работать через виртуальную машину, тут же нативная работа. Главный минус, наверное, Docker Engine — это на данный момент CLI. Нужно знать команды, помнить их. Главное преимущество десктопа — это как раз таки графика. Ну, здесь формально платно, здесь бесплатно. Почему все-таки я рекомендую использовать Docker Engine? Первое — это лучшая производительность. Контейнер работает напрямую с ядром. Нет никакой прослойки в виде виртуальной машины. Полностью бесплатное решение, меньше магии, потому что, как я говорю, все работает напрямую. Полный контроль над окружением, нет никакой дополнительной виртуальной машины. Примерно Linux ядро, над ним уже контейнер. Все нативно. Здесь же операционная система, дальше виртуальная машина и уже над ней контейнер. То есть есть прослойка в виде виртуальной машины. Где что использовать? Если у вас продакшн, то есть боевой сервер, я рекомендую использовать Docker Engine.
максимальная производительность и максимальная стабильность. То есть при использовании Docker Desktop из-за вот этой виртуальной машины бывает просадка в производительности. Также если у вас CI/CD, то рекомендуется использовать Docker Engine. Легко установить и, собственно, он предсказуем. Если же вы разрабатываете на Windows либо macOS, то можете использовать Docker Desktop. И удобство, конечно, как я уже говорил, GUI есть. Также, если вы обучаетесь, либо производите какие-то эксперименты, можете использовать Docker Desktop. И важное замечание, не все, что работает в Docker Engine, работает также в Docker Desktop. Например, вы вдруг захотели использовать какое-то приложение, и есть инструкция, собственно, для этого приложения. Как развернуть контейнеры для этого приложения. И, как правило, инструкция пишется для Docker Engine. И не всегда все, что пишется для Docker Engine, можно также настроить и в Docker Desktop. Да, скорее всего, вы эти проблемы решите, но придется потратить какое-то время на это. Давайте еще раз подытожим все. Если у вас Windows либо же Mac OS, то вы используете Docker Desktop. Выбора у вас нет. Если же у вас Linux, есть GUI, можно использовать и Engine, и Desktop, но я рекомендую использовать все же Engine. Docker Engine более легкий, содержит Docker Daemon, Docker CLI и Containerd. Docker Desktop Engine плюс GUI, также есть поддержка Kubernetes и много дополнительных фич. Engine у нас работает на Linux, меньше накладных расходов, идеален для CI/CD и для серверного окружения. Desktop работает в виртуальной машине, что является главным его минусом. Преимущество, самое главное, это простота использования и удобный GUI. Ну и полезен, наверное, будет для разработчиков, которые пишут софт именно на Windows. По лицензиям полностью бесплатный и имеет открытый исходный код Engine. Desktop бесплатен для личного использования, либо же обучения, и платный для крупного бизнеса. Теперь рассмотрим, как установить Docker Desktop на Windows. Для этого просто гуглим Docker Desktop, и, собственно, уже третья ссылка ведет на инструкцию по установке. И здесь можно поставить Docker Desktop скачивай установщик, можно установить его с Microsoft Store, то есть нажимаем здесь Install, либо же качаем все-таки установщик. И как я уже говорил, для того, чтобы использовать Docker Desktop на Windows, нужно использовать VSL, либо же Hyper-V. У меня же Windows 11, поэтому я буду использовать уже VSL. Но перед установкой мне нужно будет включить VSL на Windows. И, собственно, у нас тут сразу есть ссылочка, которая ведет на Microsoft, где написано, как его включить. Можно просто открыть PowerShell, либо же командную строку от имени администратора и выполнить вот эту команду. Также тут сразу идет скачивание Ubuntu и установка Ubuntu, то есть виртуальной машины внутри VSL. Также здесь по умолчанию создается пользователь, user, имя пользователя user. Мне тут предлагают ввести пароль от этого пользователя. Все, отлично. Процесс установки VSL закончился. Также выходит окно для работы с VSL. Сейчас оно меня не интересует, я его закрываю. Заметьте, тут я уже нахожусь внутри Ubuntu. Я уже не нахожусь в командной строке самого Windows. И также очень важно, что нужно будет включить функцию виртуализации в BIOS. Для этого вам нужно будет перезагрузить свой компьютер и во время загрузки нажать F2 Delete либо F10 для того, чтобы зайти в BIOS. И уже в настройках BIOS, в настройках CPU обычно это происходит, и нужно будет найти одну из вот этих настроек и активировать ее. Собственно, после того, как вы это проделали, нужно будет просто уже установить сам Docker Desktop. Здесь нажимаем ОК, идет процесс установки. Так, установка закончилась, нажимаем Close Restart, что, собственно, закроет программу установки и перезагрузит ваш компьютер. Сейчас я его перезагружать не хочу, поэтому я просто закрою и, собственно, запущу приложение отсюда. И, собственно, лицензионное соглашение, я уже говорил, да, что 250 сотрудников или доход 10 миллионов долларов заставляет вас использовать Enterprise версию, коммерческую версию. Я же соглашаюсь.
И здесь можно сразу создать аккаунт на Docker Hub. Сейчас же меня это не интересует, я пропускаю. И, собственно, я попадаю в графический интерфейс, где я могу управлять контейнерами, скачанными образами, собственно, создать кластер Kubernetes. И тут также куча экстеншенов, которые можно ставить. И сейчас помимо графики я также могу работать с докером из командной строки. Но все же рекомендуется использовать не командную строку Windows, не PowerShell, а ставить Linux-based виртуальную машину на Windows, используя тот же самый VSL, и интегрировать эту виртуальную машину с Docker десктопом. И, собственно, у меня уже есть Ubuntu. Помним, да, во время активации VSL у меня автоматически поставилось Ubuntu. И для примера я создам какой-нибудь контейнер. И, собственно, мой контейнер запустился. Сейчас не обращайте внимания никакое на эти команды. В последующих видео мы будем их рассматривать, и вы уже точно поймете, что для чего нужно. Так, контейнер создался, здесь я его вижу. Здесь также я вижу образ, который скачан. То есть, получается, когда я сделал интеграцию вот здесь вот, Resources, VSL Integration, я интегрировал свою Ubuntu с этим Docker десктопом. То есть все, что я выполняю внутри этой Ubuntu, по сути, происходит здесь. Ну, то, что касается именно докера, конечно же. То есть я создал контейнер, и, соответственно, он у меня создался здесь, в Docker десктопе. И также скачался имидж, который я вижу, собственно, тоже. И здесь я уже могу остановить этот контейнер. Да, здесь он отвалился. И так как я использовал опцию RM, после остановки этот контейнер удалился. Теперь перейдем к установке на Linux-based операционной системы. Я покажу два варианта. Это с Ubuntu и один с CentOS. Переходим на сайт Docker и здесь находим Docker Engine Install, где, собственно, в зависимости от операционной системы мы выбираем инструкцию. Сейчас я буду ставить на Ubuntu, соответственно, я выбираю Ubuntu. Тут поддерживаем версии, соответственно, последняя версия Docker. Если же какие-то старые версии операционной системы, то нужно будет и ставить старый Docker. Но я крайне не рекомендую так делать, поэтому лучше обновите свою операционную систему и используйте свежий продукт. Для начала рекомендуется удалить все установленные ранее компоненты Docker. Также удаление этих компонентов никак не влияет на ваши образы, контейнеры, волюмы и сети, которые были созданы ранее. В моем случае ничего не удалилось, потому что до этого, собственно, докер я и не ставил сюда. И теперь, как я уже говорил, можно поставить Docker Desktop, если есть интерфейс графический, но я не рекомендую это делать. И, собственно, будем ставить Docker Engine. Для начала нужно сделать apt update и установить два пакета certificates и curl. Эти команды мы выполняем для того, чтобы добавить официальный GPG-key ключ самого докера с репозитория докера. И теперь добавим репозиторий для того, чтобы установить с него докер. И теперь поставим, собственно, пакеты все необходимые для работы с докером. После того, как все установилось, проверяем статус сервиса. И он запущен. Эта строчка говорит о том, что сейчас он активный и запущен. Если же здесь inactive, то стоит выполнить вот эту команду и запустить его.
также нужно будет сделать не start, скорее всего, а enable now, чтобы при следующей перезагрузке компьютера, сервера, он стартовал автоматически сервис Docker. И можно проверить, что Docker работает, запустив тестовый контейнер. Все, тестовый контейнер запустился. И только что я выполнил команду docker ps, которая показывает контейнеры, но мне пришлось выполнить это от sudo, потому что у меня не было прав. Чтобы не писать каждый раз sudo, можно просто добавить пользователя в группу docker и, собственно, выполнять команды docker без использования sudo. Для этого создается группа. Обычно она уже существует после установки докера, и просто добавляем текущего пользователя. Все. Но прямо сейчас я еще не смогу использовать команды без sudo. Мне нужно будет перелогиниться, и потом уже будет работать docker ps без sudo. Теперь рассмотрим, как установить на CentOS. Соответственно, выбираю здесь CentOS. И вначале выполняем команду удаления пакетов, если они уже существуют. Добавляем репозиторий. И, собственно, ставим необходимые пакеты. После установки включаем сервис докера и проверяем его статус. Так, все, он у нас запущен и работает. И тестово опять запускаем контейнер. Все работает. И можно также добавить текущего пользователя в группу Docker, чтобы выполнять команды без sudo.